Мирну акцію під стінами виконкому провели 5 серпня співробітники колишнього палацу культури залізничників. Колектив нинішнього центру культури і довкілля наголошує на своєму проханні залишити на посаді директора Ганну Топалову, нинішнього керівника центра, яка до цих пір управлялась із тисячним колективом ансамблів, гуртків і студій та самим колективом співробітників. Причиною акції Спокій у культурі стало повідомлення у ЗМІ про прийняте Олегом Зонтовим. Рішення призначити на посаду керівника центру Андрія Міщенка, голову союзу кераміків міста. Колектив не проти активного земляка як людини, вони проти порушень закону, за яким на посаду керівника такої структури має право претендувати виключно спеціаліст із відповідною освітою. Окрім того, людину на цю посаду призначає відділ культури, а не конкурсна комісія. Ми дуже хочемо, щоб Олег В'ячеславович нас услышав. Потому что на наши запросы в письменном виде он не отвечает. С ноября месяца мы отсылали, по-моему, шесть писем, все они были проигнорированы, хотя по закону в течение... 30-дневного срока должен был поступить официальный ответ. Какие вопросы в этих письмах? Мы просили назначить Анну Валерьевну Топалову нашим директором. На доказ правомерности своих вымог та справедливости прохания участники акции приводят несколько пунктов. У нас заявлено в разрушение, вписано крыша и окна, отопления нет. Ей удалось запустить отопление, ей удалось изыскать средства и способы чтобы застеклить все 84 разбитых окна. Окна были разбиты все. Некоторые удалось поставить пластиковые окна. Крышу нам удалось, благодаря, опять же, Ане Валерьевне, нам удалось залатать. И, опять же, вот мы запустились к отопительному сезону. Нам постоянно вменяется в вино Олегом Вячеславовичем на депутатских заседаниях. Он в СМИ это говорит, то есть он открыто это говорит, что она и коллектив ничего не делает. День залежности и второй 370 лет э, городу Славянск. Естественно, мы занимаемся подготовкой, репетициями, сбором реквизита, костюмов, сбором э, концертных номеров. Это огромная работа, которая требует времени. Это не э, просто день рождения, очередной. Это юбилей. Я абсолютно в этом уверена, что Анна Топалова настоящий директор. Она начинала работать еще так, тогда, когда я была директором. Она была молодая, интересная, амбициозная, художественный руководитель нашего учреждения. Сейчас она молодая, амбициозная, и вы знаете, я в ней заметила очень интересные качества. Качество, вот такая хозяйственная жилка. Сейчас опять возникла на горизонте кандидатура Мищенко. Вроде бы уже выдано распоряжение, об этом написано официально в СМИ. Он нам не нужен. Человек не подходит по квалификационным требованиям. У него нет образование в сфере. У него нет высшего образования, у него нет стажа работы, опыта работы в сфере и опыта работы на руководящих должностях. То есть, получается, Он... вы не против его как человека, а против его как кандидата? Больше того, мы ему предлагали сотрудничество. И раз Олег... и Олегу Вячеславовичу говорили, раз вам так нравится Андрей Николаевич, да ради бога, давайте сотрудничать, выбейте ставку. У нас же все ставки заняты. Выбейте ставку коммерческого директора или директора по инновациям. И пускай он занимается грантами, проектами, мы будем заниматься творчеством и изданием. Если не нравится Топалова, ладно, забыли. Но есть другие люди, которые более компетентны, чем он. Опять во всеуслышание человек на заседаниях об этом говорит. Мы узнаем опять же, поскольку спасибо есть средства массовой информации в городе. Мы написали официальное письмо ⁇ Будьте добры, объясните ⁇ Ответа не последовало. В письме мы указали, что если нам не дадут ответ, мы будем вынуждены попросить объяснение в области. До речі, інформація про заявлені 3 мільйони гривень від області на створення центру кераміків у Слов'янську не підтвердилась. Отже, основна ідея співшукача посади директора центру Андрія Міщенка відсувається у часі. Але це не основне для колектива центру. Проблемою є відсутність діалогу із міською владою. Люди культури згодні, що вимоги часу потрібно враховувати, і проведення не прописаного у законі конкурсу на посаду директора можливо і було потрібно. Але сам конкурс, чи, хоча про протоколи з нього хотілося б бачити у офіційному вигляді. Про все це поговорити з Олегом Зонтовим, який вийшов до учасників акції, не вдалося. Розмова була короткою. Значить, господа, комісія зберігалася два місяці тому. Я не розумію, чому ви зараз підіймаєте цей питання. Якщо ви не згодні були з рішенням комісії, його одразу треба було підготувати. У нас є виконуючі обов'язки начальника відділу культури, він готував ці документи. Якщо ви вважаєте, що там якийсь Условно говоря, подлог или несоответствие, давайте по э, вертикали. Он готовил документы, вы обращаетесь, приходите и разбираем. Но не на уровне лозунгов и субъективных. Оксана, я еще раз говорю: на письма. Кому вы все вы мы отвечаем на письма? На, письма на письма, мы все отвечаем. Если Кому у вас, Олег Вячеславович, вы нагло лжете при я рассылке. не никому, значит, давайте выбирать правильное выражение. Вот, вы я, я никому не лгу. не лгу. Я еще раз объясняю на все письма, согласно э, правилам дела производства, отвечается вы у всех. Ответили. Марк, еще раз. У всех есть зарегистрированные входящие и выходящие. Если у вас есть конкретная... Оксана, еще раз. Если у вас есть конкретная претензия... Да, Оксана, да. По какому-то вопросу, пожалуйста, покажите письмо исходящий и входящее. Я учту ваши все пожелания. Спасибо. На счастье, чи на беду, це стане зрозуміло пізніше, у цей день слов'янськ відвідали представники обласної влади. В проблемі пообіцяли розібратись, вислухавши обидві сторони. Мы действуем по закону. Мы не можем принять на должность руководителя человека, который не соответствует никаким квалификационным требованиям. Это во-первых. Во-вторых, человек знает, как функционирует вообще дом культуры, в котором никогда не работал. Не просто никогда не работал, он вообще не работал в отрасли культуры. И если коснулись этой темы, Александр Николаевич Мищенко обращался в областное управление культуры по поводу создания э, центра керамистов. Да, действительно, есть постановление Кабинета министров Украины, в котором гласится, э, говорится о том, что необходимо создать центр керамистов на базе э, учреждения, то есть памятника архитектуры «Вилла Марии. На мой вопрос, почему не создали до сих пор, голова мешал. Сейчас, пожалуйста, есть голова, который поддерживает Андрея Николаевича Мищенко. Может быть, Андрей Николаевич приложит все усилия и создаст центр керамистов на базе этого учреждения? Только для этого нужно городскому голове как бы, принять решение и подать судебный иск для расторжения договора позова, который заключен. заключен. Кстати, он заключен с нарушениями законодательства, так как это памятник архитектуры, согласование с областным управлением управлением культуры не было. И это является одним из первоочередных пунктов при расторжении этого договора. Давайте ми будемо займатися кожний своїм ділом. Після відвідин Олега Зонтова обласне керівництво культури закцентувало увагу на проведенні конкурсу та відповідності кандидатур. Від Олега Зонтова представники області почули, що у 120 -ти тисячному місті не знайшлось альтернативних кандидатур на посаду керівника центру і погодились надати свої рекомендації щодо можливих співшукачів посади. Сповніше об'язаності мера пішов на нову зустріч. Он бы мог сказать, что нет, он сказал, хорошо, я понимаю. Ваше предложение это не условия, это предложение. Для того, чтобы. Потому что прозвучали очень серьезные аргументы. Вот лично для меня, который простоял три месяца, я был спикером Донецкого Майдана, для меня это очень серьезно. То, что не освоенные остались деньги. Нет, да? есть еще у я, нас. Я хочу. Я есть нюансы, которые мы не озвучиваем сейчас, но цель, которую э, преследует управление культуры, это то, чтобы отрасль культуры развивалась на территории Славянска и развивалась в правильном русле. То есть, чтобы культура была основой этого города, собственно, как и всего государства. Поэтому и э, мэр поддерживает точно так же взгляд на развитие отрасли. Поэтому я надеюсь, что в течение 10 дней мы найдем точку соприкосновения, и этот конфликт будет погашен.